была темная ненастная ночь. Олег со своей женой мирно спали в своей постели, как внезапно были разбужены звуком движущегося автомобиля. Несколько минут спустя раздался громкий стук в дверь. Олег перевернулся и посмотрел на часы. 3 часа ночи. «Кто бы это мог быть в такое позднее время?» — подумал он. Снаружи был ветер, и проливной дождь бил в окно. Стук в дверь продолжился и стал еще громче. Жена попросила его спуститься и узнать, что случилось. Неохотно Олег надел халат и спустился вниз. Подойдя к двери, он остановился как вкопанный. Через матовое стекло он увидел огромную тень, маячащую на крыльце. Дрожащими руками Олег протянул руку и открыл входную дверь. Под проливным дождем стоял высокий темный незнакомец. Шляпа на его голове была низко посажена, закрывая глаза, и длинный шрам пересекал его щеку. «Не могли бы вы меня подтолкнуть?» — спросил незнакомец. «Мне очень жаль, я не могу, сейчас ведь 3 часа ночи». Быстро захлопнув дверь перед лицом незнакомца, Олег вернулся в комнату. «Кто это был?» — спросила жена. «Да какой-то мужик жуткий, просил, чтоб я его подтолкнул». «А ты помог ему?» — спросила она. «Ты нормальная, нет? 3 часа ночи и дождь льет, как из ведра». «Мне кажется, это неправильно», — сказала его жена. «Ты не забыл, когда мы застряли в горах на наше 5-летие? 2 совершенно незнакомых парня помогли нам. Мы бы застряли там на всю ночь, если бы не их помощь. Я считаю, что ты был неправ». Олег вздохнул и снова встал с постели. Схватив свой халат, он спустился вниз и открыл входную дверь. Снаружи было темно, хоть глаз выколи. Дул холодный ветер, и дождь хлестал по лицу. Вглядываясь в темноту, Олег закричал: «Эй, вы все еще там?» В ответ тишина. Он попытался рассмотреть темный двор и увидел какое-то движение в глубине. «Скажите, вас все еще надо подтолкнуть?» — крикнул Олег. Олег не мог ничего разглядеть, и через проливной дождь он закричал: «Где вы?» «Да не ори ты, ёб твою мать, блядь! Здесь я! На качелях!» И вот юбилейный выпуск. Нас 10 тысяч, с чем я вас всех и поздравляю. Как вы уже заметили, Абаддон у нас уходит и приходит главный мистический. Он будет более разносторонним, чтобы было интересно всем. И истории, и сюжеты, и прочее, что связано с чем-то таинственным, загадочным и страшным. Так как подобные истории с перчиком у нас уже входят в традицию, и я смотрю, что многие новенькие про них просто не знают, вот ссылки на все подобные ужастики с приколами. Итак, ставим лайки, поздравляем друг друга в комментариях, подписываемся в сообщество ВКонтакте для новых новостей и делимся видео с друзьями. Ура, ура, ура! Всем пока! Спасибо!